Киев. А, Киев. А, я Василий. Из владивостока На чем здесь разговариваете, Василий? О разном. Вы о чем? Я разговариваю обычно об отношениях стран, моей собеседника. Иногда, если человек разбирается mm. экономикой mm. или же профанный взгляд на историю. Понятно. А на рыбалку ходите? Давно не ходил. Неинтересно. Понятно. Да и с гражданами Российской Федерации Я разговаривать понял. о рыбалке, вы охоте и всем остальном не очень интересно. Ясно. А вы блогер что ли? Маленький. Как-то у вас... Я понял. Стримите же или так записываете? Когда стримлю, когда записываю. По-разному. Сейчас что делаете? Стриблю. Сколько там у вас людей? Да, очень мало. Я маленький, я же сказал. Я понял. Но я мне помню. каждый. Я мне помню. каждый важен. Что вы хотели сказать? Я понял. Ну, вопрос какой-то, может, у вас есть. Да, у кто видал. Заготовочки есть. Заготовочки есть. Ну, такие стандартные, очень нудные. Скажите, вот почему Россия напала на Украину? Ваше мнение? Ну, вопрос в корень неверный. Россия не нападала на Украину. А кто же напал на Украину? Или Украина напала на Россию? Украина напала на Россию. Россия защищается. Не подскажите, когда это было и в каком месте? Ну, это было, если официально, это было где-то в Донецке. Ну, а да, Донецкая да, это да, не да, Россия, -го чтобы Донецкая это не Россия, чтобы вы говорите бред какой-то. Вы сказали о том, что Украина напала на Россию, да, и рассказывайте да, о Донецке. Донецк, Донецк это Украина, международно признанная Донецк. территория Украины. Донецк, Донецк, это, Донецк, это не, не Украина. Да, это Украина, международно признанная территория. А кстати, самое интересное, да, а что уже, делали ваши что сейчас, делали уже. ваши войска в Крыму в 2014 году? Подождите, а что ваше воиске делали в феврале 2022 -го года в Ростовской области? В феврале 2022 -го года? Война началась в 2014 году. Какой февраль 22? Я вам отвечаю. Какой февраль 2022 года, если война началась в 2014 году? Вы мне задали вопрос: где Украина напала на Россию? Я спрашиваю, так Что я... ваше воиска делали в Росской области? Вы вопросом на вопрос? Войси? Вы еврей? Вы еврей? Нет. нет Тогда почему-то вопросом на вопросы задаете. Вы мне ответьте Конечно, мес, так, место, место и э, дату, пожалуйста. Я же говорю, Ростовская область. 10 числа. Февраля 22 -го года. Что делали? Война началась в 2014 году. причем здесь 22 год? Война началась в 2014 году. Спросили, где он. Вы спросили, где Украина напала на Россию. Я вам... Я вам, я вам... У, вас, у вас нарушение причинно-следственных связей? У меня все нормально, все нормально. Вы, вы, не слышите фразу о том, что, вы не слышали фразу о том, что война началась в 2014 году с оккупацией Крыма? Говорю, Причем здесь 22 опали, год, если в 2014 году вы напали? Где мы напали? Где, где мы напали? В Крыму. Как минимум в ночь 26 на 27 февраля 2014 года. Что там было? Ваш российский спецназ захватывает здание парламента Крыма. Ваши войска с Краснодарского края начинают перекидываться большими десантными кораблями и вертушками на территорию Крыма к той группировке, которая у вас была. Потом вы, вы, захватываете, вы захватываете вышки Бойко, это наши украинские вышки, ну они так называются, вышки Бойко. Вы начинаете блокировать украинский военный флот в Бухте Вы начинаете блокировать украинские военные части в Крыму. Все это, по определению ООН, является признаком агрессии одной страны против другой. Все, война началась это тогда. Или война? Это агрессия или война? Агрессия, агрессия одной стороны против другой являет, является подлинной. Кто, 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 кто захватывал парламент Крыма? Ваш российский парламент спецназ. Ваш российский Я спецназ. Парламент, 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 парламент наш российский спецназ, учитывая, что остановился в стране, взял его просто под охрану. Он не имел права, он не имел никакого права брать что-то под охрану. Согласно договору между Украиной и Россией, согласно договору о размещении вашего Черноморского флота, вы не имели права без согласия Украины что-то делать такое, плюс вы не имели права вмешиваться во внутренние дела Украины. Это другое государство. А кто? Хорошо, хорошо. хорошо. Кто, Это договора. Кто должен был дать разрешение? Подождите, кто должен... Парламент. Быть на, так, на такие вещи парламент только имеет право давать разрешения. Даже момент. президент, президент на, не на, имеет на права. Тот, именно на тот момент парламент И на только. тот момент на тот принципе, момент парламент когда у вас парламент это у вас, это у вас сейчас парла, парламентская президентская республика на у вас была президентская парламентская республика. покажите И мне вот. пожалуйста в конституции где у нас написано что у нас парламентская президентская парламентская республика покажите мне в моей конституции открой, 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 там такой в... фразы нет Ваши там такой нет фразы ну, вы несете Пургу, так, ладно, которую ладно, вам рассказали ладно, ваши, ваши пропагандоны. У вас там ничуть не лучше. Вам Пургу несут уже с 14-го года войны. Где боевые действия там были? Сначала там в Крыму, потом, войск, потом войск, войск, войск. в Донецке, в Луганске. Где там наши войска в Донецке, в Луганске были? Вам э, конкретно по городам сказать? или вам назвать дивизии, ну, тут да. есть огромное, Простите, количе... расскажу, Огр... про... огромное количество количество групп и не только ассинт которые я, расследовали я, и вплоть, я, вплоть я, до я, того, я знаю, сколько, было, сколько, сколько танков, БТРов, БТР и, и танки это тоже добровольцы, да? Да, там же словы военные тоже. Молодой человек, в Донецке, в самом Донецке не было ни одной военной части вообще. Я из Донецка, я могу сказать. У нас не было ни одной военной части. У нас была часть МЧСовская. Я из города Я из города. Я из города. И что? И два полка ментов было. Все. У нас не было там армии. А, а у нас не было танков. А, в а, в а что в Славянске? А, что в Славянск? а какая, какую колонну бы ты. Что, что а в, Славянск? в Славянске? Что, Какие, что, опол... что, не были, были, было, что, не что, было что, никаких ополченцев. Ополченцами могут быть, быть только это. люди, которые поддерживают свою армию. Граждане Украины, если а они поддерживают, поддерживают свою армию, они могут назваться ополченцами. Если граждане Украины, которые поддержали оккупанта, они коллаборанты, а не ополченцы. Какого, какого Российскую армию. Так где там была российская армия? О, открываете э, Минскую декларацию ОБСЕ, э, страница 39-40, и там, там написано, Извините. призывает Российскую Федерацию вывести свои вооруженные формирования с территории Донецкой, Луганской, оккупированных территорий Донецкой Луганской области и автономной Республики Крым. И самое так что, что вы все это видите? Это документ! Молодой человек, это документ! Вот эти выдержки по... Это документ! Понимаете, тут, а мы просто тут, из... тут, не, тут не выдержки, прочитайте, тут четко. Я его весь прочитал. Это знаете, это, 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 это вот как вы. Можно... Вы хоть его открывали? Вы, вы этот э, документ Я хоть открывали, что вырывать. можете сказать, что. Вы, не, вы, не, вы меня не Ай, ладно. Иди нахер. Здравствуйте. Меня зовут Артем, я даничанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Меня зовут Михаил. Я из Москвы, но да, сейчас в Сочи. Я понял. О чем здесь разговаривайте, Михаил? Ну, он как получится. Я разговариваю. Принятый да. в Украине. Закон о мобилизации 18-го. Ну, это наш внутренний закон. Чего да, он вас да, волнует? просто любопытно. Чего он вас волнует? Нет. Это же внутренний вопрос. Вну... внутренний вопрос Украины. Начнем с того, что э, если бы Россия не напала на Украину, то нам не пришлось бы принимать какие-то законы такие о мобилизации и всем остальном. Поэтому надо смотреть. Если бы, если бы Украина... надо, надо, надо смотреть э, на причину. А не наследствие. Правильно. Вот если бы Украина слышала, что ее просит Россия, то тогда бы Россия не делала бы те шаги, которые ей пришлось сделать а, в 2022 а году. Мы должны, что мы должны были слушать? Поконкретнее, пожалуйста. Внеблоковый статус. Внеблоковый статус. Подождите, а причем здесь вы к нашему внеблоковому статусу или блоковому статусу? А вот представляете, вот представляете, Югославия Югославия тоже так считала. А при чем она, здесь Югославия? Ну, Давай, подождите, а давайте, давайте, видите, давайте, давайте. При, Причем при чем здесь рак? Югославия? А при, чем? при чем здесь Ирак? При чем здесь Югославия? Что у вас, у россиян любимая тяга, перепрыгивать с кочки на кочку? Давайте конкретно. Вы сказали по поводу России, что Россия что-то просила Украину в неблоковый статус. Не пылай, не пылай, спокойся выдыхай, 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 бобер, выдыхай. Все, успокоился, не? У нас все выдохнуто, это у вас все хуево. Выдохни. Так вот, вопрос такой. А, а, это а, у а, вас... Причем, смотри, я что-то не помню, чтобы Россия требовала внеблоковый статус Украины там в 2014 году. А, каком? В 14 В 14 да. 13 а про что ты говоришь? Про Крым, наверное, ты хочешь сказать? Так там, mm. так там референдум люди провели, референдум. Не хотят а они стоить с На, на основании какого закона был проведен этот типа референдум? Ребята, все законно. К... Все законно. Если ты, Мера, говоришь, что все законно, скажи, согласно какому закону это произошло законно? Да, вот Понимаешь, вот люди просили провести референдум. В Крыму. Согласно какого закона? Я, может быть, просил пойти вас всех нахер, но это же не значит, что это законно. Хотя желание хорошее. Закончится еще Харьковская область. Слушай, ты свои вот эти влажные фантазии... Меня, Нет, зовут, Артем, меня зовут Артем, я донечанин из Киева. Александр, меня зовут, я из Казани. О чем здесь разговариваете, Александр? Да, разве? Не понял. Ну, у меня вот... Вопрос... Кем-то интересно поговорить про спорт, кто-то любит поговорить про рыбалку. Про спорт, а что, у вас российский спорт, вы не подскажете какие-то... Золотые медали кто-то там из российских спортсменов выиграл, или же ваша там футбольная какая-то команда участвует в Еврокубках? Есть? В Еврокубках нет. Но вы знаете, что если команда, команда нет, не нет. если команда не участвует в международных соревнованиях, то она деградирует. Не, ну как я не против. Вы можете пойти по пути Северной Кореи, где они создали ролик, что они выиграли на чемпионате мира по футболу, а их космонавты садились на солнце ночью. Это ваше право, конечно. Но как можно говорить о спорте, которого нет фактически? Ну, вот как вы считаете, про какой-то спорт, который, например, вот недавно мы с человеком обсуждали из Киева, кстати, тоже. Э советский спорт, достаточно интересный. Советского спорта нет, нет уже 30 лет. Не было интересно. В Советском Союзе спорт. Ну, его вот уже 30 лет нет. А мы его обсуждали, представляете. И самое интересное получается, э, я не, не любитель футбола, но у меня друг любитель футбола. И он рассказывал, что вот э, вы когда при развале Союза Россия натянула на себя э, лавры Советского Союза и выступала э, на чемпионате мира, кажется, тип, типа вместо Советского Союза. А самое смешное, что подавляющее большинство э, тех, игроков советской сборной были из украинских, украинских команд в основном Киевская Динамо кстати. но вы на себя натянули как будто это ваш тогда э, это был чемпионат это тогда был чемпионат при котором участвовал единственный последний раз в СНГ а не Россия. Россия участвовала а не СНГ Россия участвовала вместо Советского Союза ладно, мне это не интересно